Здравствуйте. Автомобиль Jeep Patriot 2.4 застучал двигатель. Итак, изначально решили проверить зазоры клапанов. Думали, что отрегулируем клапана и все будет нормально. Но оказалось, что очень большой износ шейкера с предвала. То есть большие очень задиры и на головке блока цилиндров. И поэтому приняли решение снимать головку блока цилиндров и ее восстанавливать или же менять. По-видимому, это было из-за того, что были проблемы с давлением масла. Внутри в двигателе изначально было очень много нагара. Приобрели новую головку блока цилиндров, сделали плоскость, почистили каналы фрезами, пошарошили седла, шлифовка клапанов, новые сальники клапанов. Вот это фильтр, который идет к маслу ГБЦ. Головка была собрана, клапана окончательно отрегулированы и установлена на двигатель. На двигателе перепроверили еще раз зазоры клапанов. Цепь старая осталась, все помыли, то что можно. Но на герметике, естественно, поставили новую крышку, чистую крышку поставили. Окончательно собрали двигатель и запустили.